Здравия! Начали мучить сомнения. Ранее озвучил момент того, что логично бы устроить финальную дойку любителям маржинальной фьючерсной торговли, стоящих в лонг. Но будет ли это? В прошлом ролике показывал логичный ход событий, видевшийся мне в сентябре. Неделю начала следующего движения спрогнозировал точно. И это может каждый умеющий считать пики и динамику графика. Но главный вопрос, пойдут ли события по данному сценарию? Давайте в этом разберемся. Сегодня график выглядит вот так. Если текущая неделя закроется дальнейшим ростом, и тем более если пробьет этот уровень сопротивления, то мы однозначно уже в булране. Учитывая динамику прошлого цикла, булран как раз длился 6 месяцев. А мы знаем, что при халвинге биткоина, как раз полгода остается до, идет дополнительный разгон цены, якобы связанный с майнерами. Я в это не верю, поскольку манипулятору просто требуется объяснить, почему курс растет и почему падает. Это из разряда вот таких новостей по ящику. Барабан биткоина. Они все в сговоре. Чиновники самые большие держатели биткоина. Да чего там, график евро к доллару откройте и начинайте сопоставлять всякие критические события. Они войны развязывают ради очередного скачка курса. И как следствие обнищания определенных слоев общества. Голодным населением, постоянно впахивающим на двух работах, проще управлять. Точнее манипулировать. Ибо им некогда думать. Как только все люди поймут основу своего «я» и самоидентифицируются, управлять, то есть манипулировать ими будет чрезвычайно тяжело. Люди не хотят быть манипулируемы, когда они имеют знания. Получать непрепарированную информацию через обученных правительствами аналитиков, политологов и огромные машины, которые спущены на головы, средства массовой информации, которые как бы независимы, а на самом деле мы понимаем, что все средства массовой информации все равно заняты построением, сохранением страт. А сверху всякие Илоны Маски рассказывают, мол, ФРС США тормозные дурачки и не знают, что делают, задирая ставку и скамя банки. Поскольку в инфляционной экономике остановка печатного станка неизбежно приводит к негативным последствиям. А доллара в мире 80% от общей массы денег. Как следствие, плохо всем. Особенно учитывая, что мир управляется из одного центра, через центробанки, по их законам, не подчиняющимся правительствам, и через прочие механизмы. Но это отдельная тема. Вот ставка ФРС. Она явно уже в боковике. Когда запустят печатный станок, график пойдет вниз, а следом куча денег будет брошена в экономику. Эти события наверняка совпадут с пиком биткоина через полгода. Вообще, наблюдайте за ящиком сейчас. Начнутся новости о том, какой клевый биткоин, скорее в магазины. Посмотрим сравнительный график трат стейблкоинов. Вниз пробивают, криптодоллары тратят, крипта растет. Если вверх, то идет фиксация. Мы явно наблюдаем, что начались закупки. Пробьет этот уровень вниз, и мы точно в булране. Общая капитализация крипты растет. Весь вопрос пробивания уровня. Буквально на всех графиках мы находимся в пограничном состоянии. Капитализация криптовалют без биткоина также начинает свой забег. Об этом также свидетельствует поведение топ-100 криптовалют. В этом плане можно уже набирать альткоины. Они все равно возле дна, по сути, еще не показывали роста. Естественно, не на всю котлету, набирайте частями. Если обвалится вниз, надо будет докупать в двойном объеме. Это тема отдельного ролика. Пишите комментарии, что кому интересно. Возможно, ролик на эту тему будет следующим. Глянул фьючерсы, там также затихарились. Все ждут развязки событий. Графиков еще много можно показать, но нам этого достаточно. Принимайте решения своей головой. Очевидно, что мы находимся в переломной точке. В ближайшие недели покажут, летим ли мы вверх или все же еще разок вниз. И это был бы идеальный момент для набора позиций. Так что внимательно наблюдаем, как будут закрываться ближайшие недельки и пробой уровней. По доброте душевной выдал этот ролик массы, по-хорошему это все приватный контент. Ставь лайк, подписывайся на канал и добро пожаловать в мое приватное криптосообщество. Подробнее по кнопке «Поддержать» на сайте движка Всен.ру. Ссылка есть в описании под роликом. Всем добра, здоровья, процветания и денег.